Доброго ранка! Так, сегодня мы тестуем Volkswagen Golf 5 отдельно на 9 Turbo Diesel Так, так что клиент попросил немножко покататься посмотреть, что она себя представляет Сейчас немножко сделаю ярче потому что что-то здесь так Вот так она

Да. Да. Что делал здесь? Проблема была в чем? Я приехал, говорит, ездил там на электрику, ТН, Тнвд насос, привод на шестерне распредвала. Сказали ему, что у него там минус, минус там не знаю, минус ноль восемь, минус 1, Поменяли фильтра масла. Тнвд я выставил в норму по нулям. Можно так сказать. стал он лучше ехать, но был такой сизый дым немножко. Потом через какое-то время, промежуток какое-то времени, приехал опять же к нам и попросил, чтобы посмотрели. Я ему перед этим говорил, что дроссельная заслонка, она, она забита, потому что машина немножко так туповатая, нет у нее вот этих приемности так как она должна ехать так что почистил я дроссельку снял вакуумный распределитель EGR -а. почистил Потому что он был вообще ну он очень тут засранный скажем так там вообще сплошной камень был твердый камень нагар, Вот это вся короче все это я почистил вакуумник промыл все сделал диафрагма рабочая как бы, все работает все нормально машинка стала по приемистости ну вообще она, она рвет вот даже на четвертой там 50 еду нажимаю чуть-чуть нажал все уже 90 100 120 едет она вообще супер. Это на четвертой скорости. Четвертой скорости. Так что мне очень понравилось. Это все как получилось. Я думаю, на расход это отразится немножко. Может не сильно, но немножко отразится. Кстати, очень удачный двигатель 1.9 как у бы старого образца, не двухлитровые, где насосы форсунки, там вся вот эта фигня, с которой там проблематично бороться, настраивать их, они постоянно жарят по на программе, и не тот, что 1,6, это 1,9, самый удачный как как по мне, мне очень нравится, он используется на пассатах, на ауди, а шестая, а4. Очень удачно, очень классно. Как в брюшной коробке он используется, слышно, так же и с автоматами Так что все почистили, еще я вывел ТНВД. То как бы конечным результатом я остался очень довольный. И стал он, и двигатель была еще какая причина он при прогретом двигателе, там, примерно 90 градусов, 90, 92, 95 градусов, он, короче, когда человек приехал и глушил его, все, нужно было вот поехать буквально там через, через, там, 5 минут, двигатель просто не запускался, он маслал-маслал, но не запускался. И он говорил, что приходилось к примеру там минут 20 еще 30 ждать потом уже минут через 20-30 двигатель запускается так что как бы я уже тестировал эту машину после всего что я сделал после чистки настройки ну зависит еще да ребят топливо топливо если хорошие заливать то конечно это будет хорошо. кстати перестал после настройки после всего этого перестал двигатель сизен дымить он вообще перестал дымить когда ему наваливаешь там например до 3-4 тысяч оборотов на месте да, стоит тогда немножко с выхлопной трубы и такой еле-еле черный такой еле-еле черный ну блин вообще там практически его нет так что ну, это значит что НВД четко выставленный, приемистость хорошая, он валит, блин, вообще круто. Так что такие дела. Все отлично получилось. Клиент где-то через на 4 дня оставил машину. Я думаю, через пару дней где-то заберет. Мы ее еще протестируем, посмотрим еще как, что, по ходовке. Просмотрю еще вот у нас, может что-то где-то в дальнейшем на будущее будем ремонтировать менять запчасти, устранять это так что а так супер, просто супер можно сказать ракета для такого веса машины такой двигатель это, это просто бомба, это экономия это хорошая динамика очень даже хорошая динамика так что такой вот у меня еще был с таким двигателем 1.9 вольт четвертый сейчас этот человек просто уехал в другой город приехал жить так что было на обслуживание я ездил вот, тоже бомба очень супер мне очень нравится этот двигатель динамика его вот немножко можно доработать есть там нюансы такие секрет фирмы можно так сказать нюансы которые дорабатываются и получается ну вообще машинка песня говорю, он працюет супер легенько плавненько классно заняется вообще ну, супер всю душку вжимает так что да. и экономия ну намного из-за из-за того что слушается то ли секундно слушается всем, да, все, все датчики слушаются, все полностью реагирует. Из-за этого, конечно, совсем другой эффект езды. Приятный, очень приятный. Так что так вот, ребята. Все, спасибо всем за просмотр. Если вдруг что, обращайтесь, чем сможем, поможем. Все, всем пока.